старец Ипполит Халин, к которому приезжали со всех уголков как к целителю. Известно, например, что к нему однажды привезли человека, пострадавшего в автомобильной катастрофе, и он, так сказать, сотворил молитву, и тот выздоровел. Привезли мальчика, больного раком. А это он сказал, что у него рака нет. Родители не поверили, повезли его на операционный стол, а оказалось, действительно рака нет. Чудеса сотворял и иеромонах Серафим Саровский, основатель и покровитель Дивеевской женской обители, которого церковь официально признала святым. Есть много свидетельств от людей, которые приезжали к нему и общались с ним. Известно, что когда он разговаривал и гулял с своей братьей, то они посмотрели, и он на определенном, так сказать, уровне над землей поднимается. С точки зрения трезвенного отношения к чудесам, которые не за пределами науки. Поэтому объяснения, как так называемые научные, не могут, так сказать, в достаточной степени удовлетворительно объяснить эти феномены. Сегодня наука уже вплотную подошла к тому, чтобы объяснить многие феномены, которые до этого были непонятны. И недавние экспедиции наших ученых в древние монастыри стали большим шагом вперед к новым научным знаниям. Знания монахов в траволечении лежат в основе японской лечебной практики кампо. Это подтвердил недавно обнаруженный артефакт – монашеский трактат с рецептами и описаниями растений, на основе которого и был разработан кампо. А сам метод в Японии существует давно, и он хорошо апробирован, его даже оплачивает государственная страховка. Это метод лечения пользуется популярностью в настоящее время и частично также внесен в официальную систему здравоохранения Японии. Это говорит о том, что монахи могли обладать такими знаниями, в частности связанными с церебряными травмами, которые превосходят те знания, которые имеются у современной науки. В век искусственного интеллекта и всеобщей роботизации наблюдается удивительная тенденция. Все большее количество людей начинает интересоваться монашескими традициями, монастырским опытом. Например, в туристических агентствах появился даже новый термин – монастырь. Наблюдаю интерес, растущий интерес на туры с проживанием в монастырях. Очень часто люди уходят туда для того, чтобы добиться какой-то душевной гармонии, решить какие-то свои внутренние, очень часто психологические проблемы. И даже появился такой термин – монастыринг. Вот как есть глэмпинг, то есть когда люди проживают в таких красивых прозрачных домиках на скорую руку, сколоченных в очень красивых природных местах, чтобы любоваться природой. Точно так же люди уходят в монастырь, и у каждого свои различные представления о том, для чего это делать. Некоторые обители намеренно создают комфортные условия для туристов-паломников. Кельи с кондиционером и душем, вегетарианское меню от шеф-повара. Появилось даже определение «буддизм лайф», который очень популярен у молодежи. Некоторые монахи ведут активные блоги в соцсетях, где учат асанам, отвечают на духовные вопросы и даже проводят службы онлайн. Уходя вот в такой непродолжительный монастыринг, люди как раз отключаются, появляется время подумать о чем-то, может быть, главном, более высоком, высшем. Монастыри в этом тоже заинтересованы, потому что они понимают, что это способ приобщения новых своих собратьев к их монастырскую жизнь. Могут ли монахи, находясь в монастырях или отшельничестве, влиять на человеческое общество? Сегодня ответ лежит на поверхности. В этом на собственном опыте убедились российские ученые. Мы были в Индии, там 4 монастыря, в каждом там по 4 тысячи монахов, они инвестируют вот как бы на карту Индии, вот где эти монастыри. Ситуация, допустим, ну, хотя бы там с уличной преступностью, с какими-то там, не знаю, с конфликтами более спокойно, чем, допустим, где-то в других районах Индии. Исследовать этот феномен можно и нужно. И такие попытки уже предпринимались. В 1982 году был проведен эксперимент под названием «Международный проект мира на Ближнем Востоке», в котором принимали участие исследователи из разных стран. Ученых интересовало, может ли группа людей, находящаяся в состоянии медитативного покоя, положительно влиять на окружающий мир. В одном из таких экспериментов было собрано вместе 7 тысяч подобных людей, и
адаптацию на определенную территорию, которая их окружала, было меньше убийств, было меньше страданий, люди чувствовали себя более спокойными. Мир полон пока еще неопознанных нами тайн. И такое явление, как монашество, лишь одна из них. На какие достижения способен человеческий дух, мы можем лишь предполагать. Сейчас мама выберет варенье. Вкусное и недорогое. Ну и же взять. Выручай маму. Выручай. Новая марка «Выручай» от пятерочки делает сложный выбор простым. «Выручай» всегда знаешь, что выбрать. Какие суммы вымогают командиры ВСУ за убитых солдат? Почему колумбийским наемникам их платят больше, чем своим бойцам? И где украинские боевики разграбили дом депутата Верховной Рады? Самые шокирующие гипотезы сегодня в 18:00 на РЕН-ТВ. Что температура снизить? Чтобы кровь пришел свободно. Головная боль, чтоб стихла. Моксиколтарина. 4 компонента против основных симптомов простуды и гриппа. Моксиколтарина, чтобы завязать с симптомами простуды. Альфа-банк – лучший банк для бизнеса. Регистрируйте бизнес в Альфа-банке бесплатно и получайте бесплатный счет для бизнеса. Брат, не заводись. Что думаете, накажем? Думаю, пора на дрон. Кем ты кентавра знаешь? Зато иди на то. Мы, как и вы, ценим